Всем доброго утра, друзья мои. Поскольку уже утро, раннее, правда. Ну, я работаю. И это правильно. Потому что мне еще очень многое нужно вам подарить. Перед вами алтарь Вуду. Вы знаете, что Вуду – это одно из направлений магии, одно из самых сильных направлений магии. Вуду – это религия. Состоит из двух слов – воу-доу, черное-белое, или отрицательная положительная энергия мироздания, которая больше используют для созидания, чем для разрушения. Если кому-то интересно, то можете открыть мою лекцию Вуду и послушать. Голливуд сделал, конечно, из магии Вуду нечто такое устрашающее. На самом деле Вуду – это в основном направлено на достаток, на помощь, исцеление. Шаманы, жрецы Вуду – одни из самых сильных в мире, непревзойденных в своей силе. Есть религия Вуду, есть магия Вуду. Это, в принципе, не особо отличается, но в религии Вуду это поклонение богам, в магии Вуду поклонение также богам, духам природы и прочее. Но здесь определенные манипуляции. Не просто поклонение, а еще манипуляции, а еще ритуальная часть, заговорная часть и многое иное. Многие хвалят ритуалы Вуду за их быстрое исполнение. Африканцы, черная раса, они в основном выжили благодаря своей верности корням, благодаря своей верности духам предков. Они верили, что духи предков будут им помогать, поддерживать и не дадут пропасть. И они были правы. Невзирая на их трагичную историю, связанную с рабством и прочими страшными моментами в их истории, в любом случае их вера в предков помогла и поддержала их. И они смогли выжить там, куда их привезли, как рабов. Из направлений Вуду ушли два других направления. Это Сантерея. Сантерея – это смесь, можно сказать, грубо говоря, различных верований Африки и католицизма. Поскольку было запрещено молиться своим богам и духам, то жрецы Вуду, и не только жрецы, простой народ, они маскировали это. Например, у Легба была христианская маска, так называют, Святой Патрик. У Ошун Дева Мария. И они, произнося Святой Патрик, имели в виду Эшу Легба, то есть Бога Легба, открывающий перекрестки. В более серьезных ритуалах, прежде чем обращаться к силам Вуду, обращались и обращаются к Легба. То есть он дает возможность, позволение открыть перекрестки. Его еще называют Папа Легба. Другая богиня, другое божество, имеющее очень большую силу в магии Вуду, Мама Бриджит или Мама Бригитта. Ее называют белокурой, светлой, северянкой и народной богиней. Она та самая Бригитта кельтского пантеона, которая со временем, согласно преданию, влюбила в себя Легба, и он привел ее в африканский пантеон
и попросил ее остаться там тоже, исполнять свои функции. Вуду довольно глубокие имеет корни, очень интересные ритуалы. Здесь маленькая театрализация всего, что происходит. Это визуализация, театрализация, все то, что взяли психологи, все то, что впоследствии составляет фэншуй, это все основа, то есть основой всему этому магия. Вуду очень много работают с куклами, с изображениями. Одно направление, которое ушло от вуду, это Сантерея. Там есть креольский язык, там есть амхарский язык, там есть испанский язык, португальский. Все это перемешалось с верованиями островными. В Гаити, например, вуду настолько серьезно считается, то есть реальностью, что могут дать определенный срок за порчи, там запрещено делать порчи, хотя я не знаю, как они это выяснят и выявят. Там креольский язык в основном. Второе направление худу. Оно, в принципе, одно и то же, но там больше зловещие ритуалы, более такие корнями уходящие в древность. Там больше профессионализм нужен. И простой народ к ритуалам худу особо не допускается, потому как там идет напрямую контакт с темными божествами. Именно потому, что это смесь разных культур, разных направлений, разных религий, африканских народностей. Потом это пустило корни в Гаити, в островных странах, в Испании, в Португалии, в Перу, в Чили, в Бразилии и так далее. Естественно, это все перемешалось с католическими верованиями, с местными традициями и создало вот такой пеструю такую едкую смесь, взрывоопасную, но очень сильную. Алтари вуду отличаются пестротой, разными цветами, различные камни, деньги, иногда изображения святых, какие-то католические, статуи Христа, Девы Марии, тут же черные Мадонны. И все это поперемешано, это все считается нужным в этих ритуальных обрядах, поскольку там созывается целая армия различных духов. А я вам говорила, что каждую страну, каждый народ оберегают свои духи-хранители. Если народ обижает своих духов-хранителей, то этот народ со временем начинает уступать свои земли и покоряется другим народам, чтобы вы знали. И на эту тему у меня очень много различных лекций и прочее, для того, чтобы понять суть магии, суть древних религий, суть язычества, суть богов. Не просто вслепую идти и делать, а знать, что ты делаешь, для чего, откуда это пришло, какой это имеет смысл, значение и прочее. В Африке не так уж, скажем так, было распространено зажигание воска. Да и не так уж много людей могли себе это позволить. Потому что воск в основном это равнинные народы держали пчел и знали толк в воске. Это восточные народы. Но африканский континент, он в основном довольствовался источниками огня. Различные травы, различные, скажем так, коренья, которые горели, различные лоскуты одежды и прочее, прочее. Но потом, естественно, с приходом Сантереи, худу и островной магии, креольской магии и прочее, это все перемешалось. Поэтому в ритуалах вуду, если есть необходимость именно в воске, я об этом говорю. Но в основном там важны цвета, источник огня. В этом ритуале нужно... Вот вы можете дать волю своей фантазии. Африканские статуэтки, различные меха, различные камни,
деньги, драгоценности, красный или черный алтарь, красные или зеленые свечи, или все вместе, благовоние. Вот это все, вот эта вся пестрота, это для вызова Бога денег, денежного Бога. Хочу вам сказать, что понятие денежного Бога, оно возникло в Средневековье. То есть до этого вызывали Эшу, то есть духов или божеств. Некоторые говорят, что это от слова Ешу или Иисус. Нет, друзья мои, может быть, оно просто совпало или слово очень созвучное. На самом деле Эшу – это очень древнее понимание, понятие духа, божеств. Каждая сфера имела своего Эшу, своего духа, покровителя. И вот Эшу как бы хранители водоемов, а вода и есть богатство Африки, где вода, там жизнь. И к ним обращались с просьбой еще дарить богатство, достаток, скот, имущество и так далее. Иногда просили хорошую жену, которая будет хозяйственной, с хорошей семьей и поможет этой семье обрести имущество, обрести достаток, то есть обеспечить быт семьи. От женщины тоже очень многое зависело в Африке и зависит сейчас. А потом, уже в средние века, когда африканцы стали взаимодействовать с европейской культурой, появилось вот этот товарообмен и прочее, прочее, больше воздействовать, имею в виду, то его начали называть уже бог не удачи или достатка, или хранитель водоемов, а бог денег. Миунджу Вапеса, бог денег, денежный бог. Ну, в разных наречиях по-разному. Миунгу, миунги, мунги, мунджи по-разному. Но, в принципе, это божество, бог. Бог денег. И к нему обращались вот такими вот пестрыми алтарями, с каменьями, с украшениями, с деньгами, с благовониями и все прочее. Нужно было прочитать 20 раз. Можно было провести под благовониями, вот так вот провести вокруг и как бы над деньгами, над имуществом. Созывали в денежного бога. Этот ритуал хорош тем, что вы можете провести и для своих детей, и для своей семьи. То есть это не только для вас, это благополучие всей семьи, родных и близких. Если вы хотите улучшить работу своего мужа, там, чтобы у него были более такие плодотворные, да, работы, вы созываете на алтарь Бога денег для всей семьи. И эта удача приходит для вашей семьи. Но вы можете созвать и в конце каждый раз, когда вы произносите, говорить: я прошу для своей семьи, или я прошу для своего сына такого-то имя, или для своего мужа, или для своей семьи, для удачи своей семьи. Это нужно подчеркивать. Если вы для себя это делаете, то не говорите ничего, просто созывайте. Итак, вот такой вот замечательный, пестрый, необычный алтарь Вуду. Любой день можно делать днем, можно ранним утром, ночью, это не имеет значения. Читать 20 раз заклинание, после чего потушить свечи. Эти свечи можно использовать и в других ритуалах. Подождать, пока это все догорит. Просто выкинуть это благовоние, после убрать алтарь. Ничего выносить не нужно. Бог денег питается той энергией, которую вы даете во время произношения, потому что во время произношения от вас будет уходить вот эта мощная энергетика, вот эта вот вибрация, эта просьба, как хотите называть. А потом, когда будут деньги приходить в семью, вы заметите эту радость, и вот это вот, опять же, эта радостная энергетика, она будет питать его. Он этим питается, положительной энергетикой радости. Чем больше вы даете эту энергию радости ему, тем больше энергии радости он вам возвращает в денежном эквиваленте. Вот такая вот интересная вещь. Проводите хотя бы раз
в месяц. Можете хоть раз в неделю делать, если у вас есть силы и время. Но хотя бы раз в месяц проведите. Ритуалы почему нужно чаще проводить и различные? Потому что они связаны с различными культами, они с различными энергиями. Какая-то энергия вам больше подходит, какая-то чуть меньше. В любом случае пробуйте многие работы. И они в совокупности, в комплексе будут работать намного сильнее и вытащат вас из трудных ситуаций. Итак, начнем. Хочу еще раз предупредить людей, у которых нет такта, нет стыда. И хотя я в ролике говорю, что текст будет в ближайшее время, поэтому терпеливо ждите, пока изучите другие работы или перепишите сами, как слышите эти слова. Снова и опять, не соизволив даже до конца посмотреть ролик, люди пишут: а где ритуал? А что? Вы понимаете, что вы ведете себя очень не просто некорректно, настолько невоспитанно, настолько некрасиво, настолько... У меня нет слов, чтобы вот это все обозначить и назвать на самом деле. И таких людей я буду заносить в черный список. Потому что человек, который такое говорит и пишет, этот человек даже не смотрел этот ролик. Вы не считаете нужным смотреть, а я вам объясняю вначале, чтобы вы не вслепую что-либо делали, а знали, для чего вы это делаете. Когда человек знает, для чего он это проводит, этот человек настраивается, этот человек знает, кого созывает, какой будет результат. Даже от его настроя, от его мысли, от его представления всего этого ритуал может сработать намного сильнее, чем он ожидал. Понимаете? Вы должны это понимать, что это не просто так вам сказано. Некоторые абсолютно невоспитанные создания внизу пишут: с такой-то там минуты ритуал. То есть все остальное даже смотреть не стоит. Просто вот с этой минуты бери и делай. Вы понимаете, поэтому вы никогда не добьетесь успеха. Вы не знаете, зачем. Вам предлагают: вот лекарство хорошее, возьми, выпей. А для чего оно нужно? К чему это? А что это? Какие побочные действия есть? Что он лечит, что он калечит? Вы понимаете, почему нужно предысторию смотреть всегда? Чтобы понимать. И вам рассказывается, это интересно, это разумно. Вы более подкованные становитесь. Таких людей очень трудно где-либо привлечь или обмануть какими-то дешевыми посулами и прочее. Вы становитесь более грамотны. Вы знаете, зачем вам нужно обращение к этой силе. Что это даст? Вы поймите, ко всему в жизни относитесь так. Мне иногда человек просто берет фотографию, отправляет. Вот, напишите, что меня ждет и так далее. Я говорю: вы понимаете, что ладно, что это невоспитанно, ладно, что это глупо и примитивно. Вы взрослая женщина, просто пишите мне: посмотри, зачем мне это надо. И вы отправляете фотографии всем подряд. Вы же не только мне отправляете, вы еще... Наверняка, я уверена, всем подряд они это отправляют. Вы отправляете фотографии своих детей, свою фотографии, своего дома. Вы делитесь своей историей с людьми, даже не зная, не изучив канал. Я говорю: изучите мой канал, у меня нет времени. Я говорю: вы понимаете, насколько вы глупое создание? Вы отправляете свои личные данные всем, кому попадя. То есть мне это не надо. Меня знают много тысяч людей, и мне это не нужно, и я не собираюсь этим пользоваться. Но вы понимаете, что вы отправляете людям всем подряд, а кто-то возьмет и начитает на вас крадник. Вот, естественно, не у всех получится, не все практики. Ну а вдруг что-нибудь получится? Вот вы показали этому человеку случайно свой дом, свое имущество, рассказали всю свою историю. Или это могут использовать против вас, или могут прийти вас ограбить, узнав, где вы живете. Понимаете, иногда люди внизу пишут свои адреса. Вот мой адрес такой-то, такой-то, скажите, что меня ждет. Я сижу и думаю: у вас с головой все нормально? Тысячи рецидивистов, тысячи аферистов, тысячи мошенников бродят по этим всем каналам, внизу смотрят. Вы пишете свои адреса, я их удаляю. Удаляю вообще этого автора. Понимаете? И поэтому я вам объясняю. Вот вы потом идете и плачете, потому что вы, не изучив все свои данные, все свои фотографии, все что угодно, отдали человеку. Вам говорят: изучите канал. А мне некогда, у меня нет времени. То есть вам некогда изучить то, куда вы отправляете все свои данные.
Это касается вашей судьбы, судьбы ваших детей. Поэтому будьте любезны, просмотрите весь ролик. Если вам не нравится информация, которая там сказана, значит, вам не ко мне, значит, вам не сюда. Идите, возьмите какую-нибудь чудотворную нитку за 1 000 000, я не знаю, за 500 000. И поверьте этим людям, которые вам обещают рай земной. Вот такие, именно такие люди никогда ничего не добьются в своей жизни. Еще раз говорю, не пишите под роликом, где заговор, где молитва. Молитва мы не в храме. Где слова? Вам сказано человеческим языком. Нужно подождать пару дней. Человек освободится и обязательно внизу наберет и поставит. Надеюсь, больше не будет такого. Начнем. 20 раз. Как это читать? Для чего? Уже объяснил. Миунджу вапеса. Нипе утаджири. Нипе бахати. Тхахабу. Фетха. Аме алмаси. Нюмбани. Маньона. Утукуба. Тхахапа кутока. Мбингуни. Вифуи вia pessa, miungiu va pessa, cutechesleza, uliza, nitume, psandisi vache, eshu, tuma cupitias hio, iote, nilio, улиза, аше. Да, вот такой сложный язык. Один из наречий суахили. Язык магии суахили я знаю, поэтому я составляю такие ритуалы, они очень сильные. Учитывая все ключи и все, скажем так, традиции магии суахили, вообще магии вуду североафриканских стран. Думаю, нет нужды говорить, что это моя работа, чтобы вы поняли. Итак, еще раз. Миунджу вапеса, нипе утаджири, нипе бахати, тхахабу, фетха, алмаси, нюмбани, маньона, утукуба, тхахабу кутока, бингуни, вифуа вия песа, миунджу вапеса, кутекелеза, улиза, нитуме, мсаидизи ваке, эшу, тума купития хио, иоте, нилио умузе, аше. Еще раз читаю. Миунджу вапеса, нине утаджири, нипе, извиняюсь, утаджири, нипе бахати, тхахабу, фетха, алмаси, нюмбани, маньона, утукуба, тхахабу кутока, бингуни, вифуи, вия песа, миунджу вапеса, кутекелеза, улиза, нитуме, псандизи, ваке, эшу, тума купития, хио, иоте, нимио, умуа, аше. Через некоторое время вы увидите, как достаток в вашей семье начнет увеличиваться. Проводите вуду очень сильной работы. Только делайте все правильно, и результат не заставит себя ждать. Всем удачи. И желаю всем нипе бахати, богатая доля. Представляете? Нет, удачная доля, но и к богатству относится. Слово «богатый», что есть удачливый, это очень-очень древнее слово. Богатый, удачливый. Вот желаю вам всем быть богатый. Всего хорошего.